town, another home. I've been traveling around the globe, but I never feel alone. Life is in my hand, I still don't know where it ends. This is all I ever wanted, and it feels like it started. I'm not done, not at all. I can't sleep when I'm dead, I can't sleep when I'm dead. And I never feel, never feel old, and the story is still to be told. I sleep when I'm dead, I can't sleep when I'm dead. And I never feel, never feel old, and the story is still to be told. I can't sleep when I'm dead. I can't sleep when I'm when the log on, and them boys unleash hell when the war's on. Bloodthirsty when the dogs put their paws on. You gon' tell them how they go a little bit of gloss on. Put them on the battlefields where they fit. And ignorant niggas just tryna miss what I said, Your man's a bitch, you put a purse on them. Get them wild niggas throwing red dots on them. I'm the general, I can be worse off than my soldiers is ready to put a black house on them. Bring them to the wake, break them with a requiem and throw them in the pit and throw a little bit of dirt on them. On them, throw a little dirt on them. Trigger fingers in the air, put a little work on them. Work on them, put a little work on them. Trigger finger in the air, put a little dirt on them. Put a little dirt on them. Trigger finger in the eye, put a little dirt on them. Hear the sound of the bells when the Lord comes.
gone. And the boys unleash hell when the war's on. Bloodthirsty when the dogs put their paws on. You gon' tell them how they go a little bit of gauze on. Put them on the battlefields where they dead. And ignorant niggas are trying to miss what I said, Command's a bitch, you put a purse on them. Get them wild, nigga, throw a red dots on them. I'm the general, I gon' be worth something. My soldiers is ready to put a black hearse on them. Bring them to the wake, break them with a requiem. And throw them in the pit and throw a little bit of dirt on them. The Northern Exposure. I flip cause I told ya. List the Northern Exposure. Knowledge my wisdom, understand my culture. Power. List the Northern Exposure. I flip cause I told ya. That's just what I want the whole proof. Exposure. I flip cause I told ya. List the Northern Exposure. Knowledge my wisdom, understand my culture. List the Northern Exposure. I flip cause I told ya. That's just what I want the whole proof. Exposure.
Всем еще раз добрый вечер, с кем еще не здоровались, те, кто впервые залетает. У нас игра между командами Team Kazakhstan и Gambit Esports. Сетка лузеров, группа А, закрытые, квалы Эпицентр XL. Первая встреча Team Kazakhstan уже провела против команды Team Empire и, к сожалению, проиграла и упала в нижнюю сетку со счетом 2-1. И вот у нас первая игра. Встречи лузеров, Gambit Esports, Team Kazakhstan. Баны сразу уже довольно очевидные, уже от обеих команд. Умникнайта и Чена убирают у нас Gambit и думают над третьим баном. А в то время Gambit, Team Kazakhstan убрали Нагу, Сирену, Ликана и Клакверка. Так, вроде все, поехали. Теперь полностью погружаемся в игру вместе с вами, Team Kazakhstan. Должны теперь показать свою лучшую игру, так как против Team Empire они, ну, выступили не ахти. Gambit, к сожалению, тоже мы наблюдали последнюю игру. Не дотянули, чуть-чуть не хватило Gambit'ам все-таки одержать победу над командой SFT Esports. Забанили Тиника, но зато дали возможность забрать Инчу. Да, Инчу забрали. Как раз в той игре, когда Gambit выиграл Team Kazakhstan выиграли Empire, в пике у команды была Enchantress у команды Team Kazakhstan. Сразу быстрая ответка. Тут Witch Doctor, Герокоптер и Disruptor появляются довольно очень быстро. Да, Disruptor. Да, есть вариант, что здесь появится Bounty Hunter, и Gambit Esports были готовы к такой ситуации и убирают Баунти Хантера. Теперь время надумывать свой третий, четвертый бан командой Team Kazakhstan. Должны они какого-то, ну, еще каких-то коров убирать, возможно, роумеров. Можно убрать здесь того же Шейкера, который довольно неплохо, в принципе, сейчас может залететь. Прошлую игру, прошлые две игры, которые проиграли Team Kazakhstan, был именно Шейкер. Довольно сильно мешал. И... Так, убрали казахи здесь Dragon Knight. Однако, здравствуй. Здравствуй еще раз, Владос. Как дела? Как поживаешь? Как отдохнул? Ну, я ездил за лекарствами. Поживаю нормально. Так, это гамбиты в лузера, да, упали? Да, гамбиты в лузера упали. Где-то я это уже видел. Так, у нас тут такой... Да, вот так вот.
Все правильно. Гамбиты в озеро упали. Да, мы уже где-то такое видели. Смотрим. Тут картинка, кажется, не поменялась. Прошу прощения. Мой фейл, ребята. Да, Сен Кинга убирают здесь гамбиты. И пятый бан от команды Team Kazakhstan. Должны они здесь тоже какого-то роумера убирать. Ну, не знаю. Ну, может быть, все-таки кора должны будут убирать. Здесь гирокоптер, в принципе, хорошо заходит против всех иллюзионистов. Соответственно, здесь надо убирать какого-то мидера, который в начале игры будет очень сильно доминировать. Та же Квапа может, в принципе. Пака можно здесь убрать. Оффлейнера какого-нибудь. В игру успел залететь, Влад? Да, только сейчас я только чаечек поставил, чтобы лекарство выпить, за ними ездил. Да. Ну, наблюдаю здесь опять Инчу, интересно. Также мы видим связку сразу ответную, гирокоптера, Вич-доктора, и, скорее всего, с четвертой позиции сильно какой-то собор доберется, чтобы конкурировать. Сейчас я подойду, секундочку. Да, тут убирают у нас Бэтрайдера, и сразу появляется в пике Туск. Для команды Gambit Esports и время для обдумывания своего третьего пика. Team Kazakhstan должны себе добирать, наверное, все-таки четверочку. Здесь они должны показать, так как будет еще рано показывать своих основных коров. Да, здесь, в принципе, у нас Goddamn может отыграть на том же Air Spirit. Довольно неплохо у него это получается. Есть еще шейкер для него. Шейкер тоже безупречно катает он на шейкере. Мне бы... Да, я бы хотел увидеть шейкера в исполнении Goddamn. И появляется у нас Батчер. Батчер! Ну, в принципе, это неплохой вариант. В принципе. Ну да, почему бы и нет. С сапогом довольно полезный герой в роуминге. Мне нравится этот персонаж вообще. И четвертый пик команды Gambit Esports. Уже пора открывать коров основных. То есть это оффлейн и мидер остался, скорее всего. Если только Гирыча они не будут использовать в миде, то кэрри плюс оффлейн. Ну смотри, гамбиты прекрасно понимают, что, что может быть вообще здесь. То есть они сразу добрали сильную четвертую позицию. Также взяли от пуш пака, это может быть и оффлейн, и мид они могут и так обыграть. То есть, если это будет какой-то мид, то он будет в миду неуязвимый. Пуш никак не сможет его загангать. Да. То есть, они смогут убивать пака, только если там дизраптор будет его возвращать под ульту и так далее. Да, и то не факт. Там тоже можно как-то за таймингом вот вернуться на свой орб. Что за счет шифта там. Ну... Ты абсолютно прав, от гениев никто не защищен, то есть тут. Ну да, в принципе, пак тут вообще шикарно залетает. Почему я имел в виду, чтобы они, ребята, забанили именно пака вот последним? По-моему, из-за этого большая часть. ТБ! ТБ для Би-7. Решили сразу ходить со своими козырями, ребята, вот так. ТБ, ну и последние баны. Gambit Esports будут банить последнего героя. Должны они какого-то мидера здесь убирать, который очень сильно будет назить на миде. ДП может, да? Ну, ДП, ДП им не видел давно. Ну, скорее всего, Клопа появится в миде. Больше такой на мобильность героя. Мне так кажется. И банить будут ребята здесь. Скорее всего, пак это оффлейновый пак, я думаю. Ну, хотя, кто знает. Ну, не видишь, опять же, и так да, могут обыграть. Да, обыграть могут здесь гамбиты сейчас реально шикарно. Но сейчас, я в прошлой карте турбо в чат залетал. Мы с ним немного пообщались, и я, как и говорил, ПЛ был пикнут именно на доверие. То есть, вот что... Казахстанские команды подводят. То, что... Ну, это на моем опыте. То, что вот на доверии последние... Чаще всего на доверие не залетает. И вторая наша проблема, это то, что когда мы своим пиком проигрываем игру, мы сразу пытаемся что-то изменить резко, когда не нужно. Когда нужно играть точно так же, просто чуть получше. Это основные две большие проблемы. Квапу добирают. Хороший выбор.
хороший герой. То есть имеет бёрст очень сильный, то, что нужно против какого-то гирокоптера в свое время, то есть в середине игры. Конечно, в лате ты мало чего сделаешь гирокоптеру шестислотовому. Так жить можно. Последний пик команды Gambit Esports, либо они сейчас должны определиться над тем, что пак у них либо в оффлейн пойдет, либо в мид пойдет. Вот над чем они сейчас и думают. Скорее всего, мне кажется, все-таки пак это оффлейн герой. Хотя нет, он может даже против копы даже стоять и доджить спокойненько ее ножики на лайне. И выживать. Дизраптор может сильно подпортить жизнь паку внизу. Ну что ж, Gambit Esports, Чешир должен добрать последнего героя для своей команды. Бигнум, Ванскор, БЗЗ, Чешир, Дахак представляют коллектив Gambit Esports, и пятым героем для них Вайпер залетает в мидл, и Чешир... Чешир будет играть на паке, Дахак на гирокоптере, Бигнам у нас Туск, Ванскор у нас Вичдоктор, БЗЗ у нас пойдет в мидл на вайперочке. Годем у нас на пуджике, давно не видел я этого персонажа, особенно на, когда Годем играет. Турбо у нас Дизраптор, Мантис уже всем понятно, что это нича. Штормкэт, Queen of Pain и B7 у нас на Террор Блейде. Игра вот-вот уже стартануть должна. Да, вот она уже стартует. Все, кулачки держим за коллектив Team Kazakhstan. Первая игра против команды Gambit Esports серии Best of 3. Киллер Пион. Инмейтовскую нет. Давай Киллер Пион оставлю. Будем смотреть, как он крутит. На, так и сделаю. Ну что ж, пошла жара. Первая игра. Казахстанцы играют за сторону Дайр, а команда Гамбит играть будут за сторону Рейдентов. Мантис плюс Годем будут стараться как-то отжать ту руну. На, пока Пудж не стал ничего прокачивать, но, скорее всего, раз он купил сапог, скорее всего, он будет прокачивать вторую способность, рот, замедление. Ну, Чешир у нас будет стоять в оффлейне. Ну, особого файта нет. Ну, тут выделяют, что стоят варды интересные, да, то есть. И сейвовый вард от Чешира, чтобы увидеть, как за спину заходит здесь возможный пудж тот же. Чтобы лишний раз не подставляться. Да. Показывает у нас режиссеры, что здесь, возможно, всегда он будет видеть мув пака и так далее. И, скорее всего, они должны его и там как раз-таки и ловить. Забирают. Я думаю, режиссер пытался объяснить. Да, кстати, наша команда забирает 3 баунти, что, конечно, приятно. Режиссер показывает, что он поставил вард не дефолтный, который, скорее всего, разблочит, а ближе к потайному, так как его тяжело девардить. То есть это режиссер хотел вынести. Да. Скорее всего, так и есть. Все-таки профессиональный игрок. Все. И плюс ты позицию саппорта отыгрываешь, ты эти варды уже как-то наизусть, на зубок, знаешь. Так что против твоего ну, мнения ну, спорить тут нельзя. Ну что ж, у нас начинается потихоньку, да, движение по карте. Мантис начинает с руки неплохо накидывать сейчас по суппорту. B7 сразу активировал форму. Турбо начинает гнать тут пака. Тут, да, немножко больно паку, проседает немножко по хп. Но сумели все-таки в свою сторону перевести крипчиков. B7 тут закрывают шардами, но мало что сейчас могут сделать. Ну хотя нет, сурки очень больно начинают бить. Больше половины хп отлетело у него. Плюс у Туска-то орб есть. И немножко это раздражает. Так, что у нас? Да, вот так. Давайте по крипам пока пусть стоит.
Ну, пока все отлично, даже он лидер сейчас. А тут B7 очень сильно зажали, и тут, скорее всего, B7 отлетит. Просто шикарные шарды сейчас от Туска. И отлетает таверну у нас B7. First Blood для Чешира. Кстати, смотри, они нашли этот вард. Угу. Не, возможно, Чешир спалил то, как он ставил туда. Да, я тоже продумал, потому что вард Радианта был раньше поставлен, чем вард Райда. Да, и он точно понимал, что там стоит вард, и прекрасно раздевардил его. Тут Бигнам соло начинает гнать. Сейчас Турбо прилетает, ну, сюда еще Турбо. И пак, и еще один фраг для Чешира. Очень много сейчас получает Чешир. 7 крипов, 2 фрага. Ну, кстати, что хотел вам показать. Наблюдаю сейчас на нижнюю линию. То есть команда Гамбит против Энчи забанила кэмп. И они могут 2 на 2 стоять. А если бы этот кэмп не был забанен, то они бы не смогли стоять. Пришлось бы третьего человека сюда везти. Team Empire допустила эту ошибку из-за этого. Поплатилась, да, игрой. На топе опять турбо забирают. Ну, Турбо очень сильно подставляется, просто пытается он как-то харасить того же Пака, но на развороте просто ему ломают лицо. Это очень... Ну, вот видишь, как получается, то, что если он отойдет от Турбо, там, допустим, пулить, то... Ой, точнее, от B7, то B7 может поставиться, либо пол ХП потерять. Если он пол ХП потеряет, то на линии уже неудобно стоять будет очень. Поэтому в таких ситуациях надо, чтобы саппорт шел пулить, а керри не подставлялся. Ну же видишь, как линия отвратительно стоит. На топе. Да. Тут и у Штормка это проблема тоже на миде. В принципе, у него только 8 крипов против 17 и 10 заденайных у Вайпера. Да, сильную доминацию сейчас она потихоньку набирает БЗЗ в миде. И Штормкэт пытается что-то сделать и теряет огромное количество ХП при этом. Ну, я думаю, Штормкэт всегда вернется в игру, потому что получил что левел, он сможет. Наверху все-таки завалили. Втроем все-таки осилили Пака. Ну да, да, да. Просто ребята переагрессировали, пришел Дулат и задушил. Да, роботик. Ребят, привет. Сказал сразу же. Good day. Поздоровался с Паком. Я тоже хочу Мерседес. И, видимо, так максимум старается выдавливать из... Они Мерседес, а Тойоту, да? Да, ты в какой стране живешь? Да, тоже вариант. Ну, вернемся к миду. Даже если у Копы все не так хорошо, она всегда сможет вернуться за счет своего ульты. То есть... Где-то гамбит будут дайвить, ошибаться, Копа всегда сделает ТП-шку и сделает фраги. А Вайпер не такой мобильный. Он вынужден, то есть, что-то идти пушить. Ну, он не может передвигаться, короче, быстро. Этот герой такой. Линию он хорошо стоит, пушит, в принципе, ну, нормально, как танк, типа, работает. Дальше, если его по карте водят туда-сюда, то это полная вообще вата. Так, что у нас дальше? Внизу. Внизу Мантис спокойно стоит, качается. Но Мантиса пока все нормально. 16 крипов. Саппорты в смоке. Гамбитовские идут на топ. Понимают, что нужно сейчас убить Тироблейда. Заметили Пуджа. Дулат здесь, скорее всего, погибнет. Если задонается, да, будет очень круто. Если задонается, это будет очень шикарно. Но этого ему не дают делать. Еще и Турбо здесь подставился. Хотел он, конечно, подсейвить своего... Четверку. B7 тут перетянулся. Ну, пытаются, конечно. Ну, и Штормкэт тут, в принципе, должны... Нет, все-таки видят передвижение Вайпера и не стали дальше лезть. Штормкэт не попал с кремом. А. Поторопился немного. А Готэм тут опять вернулся. И что он пытался сделать? Непонятно. Ну, ладно, хорошо. Пытался он вовремя зайти за спину. Не получилось. И за это поплатился дважды. 6-2 пока счет в пользу команды Gambit Esports. Мантис 4 левела. Пуч у нас уже имеет урну. Это неплохо, в принципе, на такой стадии игры уже иметь урну. Шт...
Stormcat пока 4 левела, а вот... Выход на Мантиса. Да, выход на Мантиса да, да, есть у Ван Скор, да, да, очень больно сейчас Мантис. Нет, но Мантис выживает, да. У него стики, никак нельзя 10 его бить. Штук стиков плюс ПТ на силу, да, очень больно. Я думаю, Мантис как возьмет сейчас 6-й, он выгонит этого гирокоптера подальше отсюда. Плюс он переагрил сейчас коляску, это означает, если он дойдет до тавра, он может немножко поломать этот тавр. Поломать его. Сейчас команде Казахстан нужно поставить варды на передвижение саппортов и один в мид обновить вард. Ну, топи и так стоит, мы да, видим, в принципе, кстати, неплохо. Кстати, да, очень мало вижена у ребят вообще везде. Вот очень нужно, пофигу на мид, хотя бы а на передвижение. Вот теперь опять здесь поймали Мантиса. Мантиса большие Мантис, проблемы, да. Работает стики кулдаун. Есть, стики. Так, пытается выживать. Выживает. Работает Rocket Barrage. Ну все, тут забирают сразу на топе турбу. Чешир, в принципе, уже привык к тому, что он убивает уже часто турбу. Ну это очень плохо, потом они паку ничего не предъявят, если пак так дальше будет видеться. Это плохо. Давайте по нетворсам переключимся. Уже два топовых нетворса принадлежат сейчас команде Gambit Esports. Ну не... Мидеру и да. Флейнеру. Ну, в принципе, недалеко от казахи находятся тоже. Ну, по факту, да. Хоронить еще рано, потому что преимущество 1000 голды, 8 минуты. Еще ничего не понятно. Потому что гамбиты, по факту, это микс ветеранов. Их... Ну, они типа не страшные, их можно выиграть. Да. Ну а что там, БЗ здесь сидит, он уже 500 лет тут играет. Потому что наши парни молодые, да, задушат. Верим. Поднять 4, ребята. Так, выход на Гирыча. Тут спалился у нас Годдэм. Хуком промахивается. Ну, дальше что? Агрит на себя крипов с кремом еще и промахивается. Нет, все-таки заденайлся здесь еще и Годдэм. Проблема сейчас у Гирыча. Гирыча должны здесь забирать. Бигнома тоже нельзя отпускать. Мантис встревает в драку. Плюется вайпер по нему. Работает еще и пассивка. Но проблем. Мантис должен уходить. И нечем сбивать. Ни ТП, ничего. Прилетает сюда Вич-доктор, но очень поздно. Турбо, походу, мискликнул или качал первый скилл на 2, чтобы больше дэмэджа внести в какой-то момент. До сих пор нет у него глимса. Такое бывает, я его понимаю. Да, может быть. Все может быть. Да, он спрашивает, Йол ветеран? Может быть. Ну, Йол еще тот ветеран. Все. Так, вот проблема у Годдэма, он пол хп отлетает от двух плевков от БЗЗ. 9 левела, кстати, у нас Вайпер. У него есть ПТ, стики, аквилы, 1200 хп на руках. Это очень много, довольно жирный уже. Даже напав на него, не факт, что вы его завалите. Без... Ну, я думаю, какой-то Тироблейд его... Ну да, в принципе, да, в перспективе, конечно. Выход на Тироблейдов, то есть... Перспективу Тироблейд, конечно, хорошо смотрится, но вот и все. Втроем его завалили, почти да. Бы 7 успел, почти бы 7 успел. Свапнуться хпшком чуть-чуть ну, не хватило. Чуть-чуть не считается. Как говорится, next выиграем. Next выиграем. Так, Мантис в то время начинает агрессировать внизу. Надо бы как-то Пуджу левел 6 получить и дизраптору. Страдает очень команда Дайра по левелам. Даже те же рейдинусские саппорты уже по 5 левела. Ему 18 лет, говорят Йолу. Йол? Ну не, Йолу не 18. Может я с Дахаком перепутал каким? Ну не знаю. Он просто давно уже играет в коллективах. Может быть. Поэтому он опытный, типа, я к этому веду. Сразу Джучи душит в чате. Отпусти Джучи, не души. Дайте ему бан, парни. Так, тут Ван Скоро находит. Ван Скоро не должны здесь отпускать. Есть хук, да, все-таки хукают, сбивают ТП и все. Отправляется в таверну у нас. Ну, через телепорт хотел уйти на фонтан, не получилось. Помогли ребята из Team KZ ему отправить. Ну, и что это за Kinetic Field был такой? Типа, я здесь, ребята. А, я здесь.
да, показал свое местоположение. Тут колдаун хороший. Больше он на сейф ориентирован. Клопа не стала дальше агрессировать. А вот сейчас Клопы проблемы. Что-то он запутался в двух деревьях, в этих Stormcat. Не мог... Да. Снова не хватает виженам, дайрам нашим. Не видят они передвижения Тушкара никак. Он что хочет делать. Мантис бегает. Уже с барабанами. Потихоньку выходит в Dragon Lens, закрывает тут Мантис. Мантиса тут могут завалить, в принципе. Ульта-то у ВД все-таки есть, да. И начинается вот этот харас. Не, ну, разменялся, конечно, но... Ну, не знаю. Все-таки ошибка от ВД большей части, я так думаю. Надо было сразу ставить Десвард и все. То просто фиданул. Ну, перед смертью, да. Да, говорит, Мантис, ты чуть да. до этого, пики форстапа. Ты же ветеран. А Мантис говорит, нет, мне на Аквилу надо, да. и все, покупает Аквилу. Мантису, наверное, сказали, ты же тоже ветеран. Давай помогать друг другу. Ну, тут плюс МВ. Так, Чешир, кстати, уже с... как этот артефакт? Я уже забыл название. Дискорд, блин. Сложный Дискорд. Какой-то. Ага. Ну, это да. сложно. Да иногда уже начинаешь путаться, просто запинаться, подустаешь. Ну, я понимаю. Когда на заводе пару смен отпухал, да, конечно, и после этого что-то... приходишь еще и стрим комментировать. Так... Еще на час Red Bull, да, не покупает. И тут, в принципе, начинает потихоньку грызть. Сейчас ты один. Зеркальная атака. Да, разменяется. Но при этом Radiant'ы могут отпушить за счет пака, а Дайры ничего не могут сделать. Да, они не так быстро пушат, может быть. Ну, пушат они быстрее, чем Radiant'ы зато. Тут ну, форма да, B7 да, еще да. будет работать, половина еще есть, в принципе, но... Ну, кто быстрее? Хороший вард ставит сейчас Radiant. Ну, и просто по тауру заберут, и дальше да, будет фармиться. Разменяются. И все, дальше качаться, дальше надо. Ну, B7 с Яшей, кстати. Что он будет делать, интересно? С NG Яшей или все-таки Монта будет твориться? Ну, так, ребята из команды Гамбит решили пойти дальше. Ну, что, может, заставят их передумать? Закрыли здесь Годдема, спалили, что он тут? Да, стоит в деревьях, во льду. Гангьор. Так. Не рискует теперь Шторм здесь в этой ситуации. В прошлый раз он застрял именно в двух деревьях. А тут все-таки решил отойти, правильно? Было меньше деревьев. Да. Да, там прикольчики в чате пошли. Локальные, астанинские. Холодные. Хотят теплом делиться с тобой, я так понял. Хорошая попытка, военкомат. Меня так не проведешь. Да. Так, ну что, мы наблюдаем. Наши не нашли варды, хотя хорошая попытка была. То есть потратили 2 сентри. Вард так и не обнаружили. Это печальненько, конечно. Да, так, смотрим. Пока тишина на карте. Все стараются фармить, где-то искать свои фармы и так далее. Мантис забирает сейчас к себе в подручные волка, который дает плюс дамаг. 36%, если не ошибаюсь. А вот тут может быть встреча двух саппортов. Годдем кидает хук, промахивается. Палку закинул. Ну ладно, в следующий раз. Ну да. Не волк, а каскыр же, ты чё? Каскыр? Каскыра нашел, тупо выкатили. Каскыр, Влад, я могу к тебе на буткем? Пиши адрес в ЛС, я подъеду. С KFC, говорит. Блин, с KFC что-то заманчиво звучит. Ну тут уже все. Тогда набираю. Тут Мантиса закрывают. Скорее всего, его здесь не должны. Вайпер Страйк работает, вкатывается в него тусик. Выпинывает наверх. Делает сальто Мантис на своей козе. И отправляется в таверну.
Прикольно. Мне нравится вот этот Незертоксин сейчас, вот этого Вайпера, который в будущем будет еще и отключать не только пассивки, но и этот Silence будет давать. Просто имбовый скилл на будущее. Так. Зажались, зажались что-то наши вообще по карте. Вот этот Вайпер, что он вообще вытворяет? Он наглеет, стоит, вкатывается, тусик у нас в Годдемо, Годдемо Валрус Панчем. Ну, Годдемо тут зажали, Годдемо тут должны убивать. Тут проблемы сейчас у Мантиса еще и начинаются. Турбо тоже тут встревает, Турбо, скорее всего, заберут. Забрали сейчас ребята тусика в ответку. И промахивается Штормкат сейчас в ультимативной способности. Улетает отсюда Дахак. Лол. И БЗЗ сейчас, но скорее всего, еще и улетит. Да, БЗЗ тоже в наглую улетает. Чешир тоже улетел. Ну, два саппорта на два саппорта. Да. Просто ребята подрались, показали, что мы можем драться. Ну и все, давайте разойдемся, да. Я думаю, сейчас нашим ребятам надо как бы забить на то, что было, на даже пусть то, что ультой не попало, и так далее, ничего страшного. Ну да. Надеюсь, там ребята скажут, чтобы на это забили, и дальше играли. Им нужно выходить, что-то делать. Почему они позволяют себя пинать так? Что Вайпер на середине карты один делает? Ну, кстати, в прошлой драке победителями ставить. Все-таки вышли Казайхи, то есть они заработали больше, чем Гамбиты. Да, и потихоньку B7 начинает уже врываться в топ по нетворсам. Немножко отстает, всего лишь 200 голды. Озул же есть норм. Че это Озул? А, Иул, наверное, да? Иул, скорее всего, Иул. Может быть, да. Монта будет сейчас у ТБ, да, есть уже монта. Надо как-то подраться здесь в любом случае. Хотя гамбиты понимают, что нету Sonic Wave'а. Можно немножко тут понаглеть. И просто наглым образом забирают Т2. В центре, вниз у нас уже потихоньку Матис перебрался. Или кто это? Это Чешир, оказывается, рядом с Би-7-ом тут ходит. Би-7 вообще на чужом поле, на чужой стороне бегает, не боится никого. На доверии просто бегает. Так. Так, я тут все случайно прочитал чат, увидел, кто спрашивает. Какой в основном самый топовый компьютер? Ребята... iPlay самый топовый компьютерный клуб в стране. Ты, короче, вот именно я не знаю почему. Вот в этот момент, когда ты начал говорить, ты начал как робот говорить. То есть, ну, потому что магия. Магия iPlay. Пиар хоть реклама прошла. Нет, вот и все, да, ты, короче, пропал. Да это интернет душит, ни шансов не дает. Говорю, iPlay самый лучший клуб. iPlay самый лучший клуб. Ну окей. Приходите. Замороженный iPlay, самый лучший клуб. Не, ну, это команда. Ну, не клуб же, правильно? Вот так вот. Ну, хорошо, считается. Вернемся, давай, давай, вернемся, отошли от этой темы. iPlay вся такие. Так, тут OneScore, кстати, пытаются ребята что-то сделать. В смоках ребята из команды Team Kazakhstan подвигались по карте, попытались кого-то зацепить, но никого не нашли. Идут на дефенс плюс пуш мидла. Не стали дальше идти. И расходятся по карте. Чекает Штормкэт Рошана. Нету никого. Да. Пока пуш полный свой весь потенциал еще не раскрыл. Мне кажется, пока еще не поздно. Кстати, у Гирыча появился Аганим. Вот Аганим, по-моему, если не ошибаюсь, что-то часто начали на гирокоптера собирать. Он разве не только просто вот эту пульку дает? Или что-то еще дополнительно, кроме статов? Или я ошибаюсь? Ну, даже палка стреляет раз в год. Конечно. Ну да, ну ладно, хорошо считается. Отлично, отличный аргумент, я думаю. Ну, во-первых, я не настолько игрок на керри, чтобы такое думать. Просто все делают, поэтому что бы ему не делать. Я не думаю, что это он сам-то думал, что он гений. Он просто делает, как все. О, смотри, они сделали аганим. Наверное, полезная вещь. Давай сделаем аганим. Да.
И вот так. Так, B7, 9500, 10 тысяч на творца у БЗЗ. У Чешир почти следом за B7 идет, 9500 у него. Но как только Чешир получит 25-й левел, Билл Гейтс будет ему просто завидовать в этой ситуации. Но если он изучит, конечно, этот талант на 25-м левеле. Так. Кстати, наши чемпионы по папку выиграли. Да, ребята, я знаю, что команда Авангард в составе Кин, Мумик, потом еще... Мумино. Ну, Мумик. Мумино, Жан, какая разница. А, что-то да, вот быть. Выиграли все, просто. Да, я следил за этой игрой почти. Но я видел там, качественную последнюю они отбахали. Молодцы. Топ-16. Молодцы, кстати. Не-не, да-да, конечно, молодцы. То есть отличная игра, хорошо сыграна, отлично сработана. Я не в ту игру играю. Ну, я веду к тому, что, типа, мне надо вместо доты побогатить. Так, кстати, по-моему, если не ошибаюсь, StarLadder тоже будет проводить турнир по PUBG. Буквально на днях они анонсировали, что там 100 тысяч призовой фонд. Ну, круто, конечно. PUBG тоже потихоньку растет. Ну, главное, чтоб выплатили, главное. Тут StarLadder. Ну, раньше не выплачивали вот эти вот. Были эти моменты. На, может быть. Есть кто старый, что с фримом? Что за фрим? Не помню я его. Ну, в общем, это, походу, вот эти, про какие динозавры еще ходили. Не, настолько старых нету. Ну, я старый. Я довольно старый. Я помню даже таких игроков, как ЛТВ. Лонли, вот это, Ахжол ОСП, Лаки. Судьба не, ну, понятно, таких ну, там игроков. Другие какие-то. Так, это закрывает у нас турбосика, и турбосик застрял, и просто начал, блин, от паники, наверное, раскидывать свои скиллы, и поймали тот штормкэта, ну... Должны здесь его забирать. Нет, все-таки выпнули. За счет шардов не получилось дальше зацепить сейчас. Хотя летит ракетка, успеет ли он? Нет, не успевает. Колдаун. И нет, все-таки успел. Не успел пак тут закинуть. Сайленс. Долго жил, конечно. Да, я помню Фрима тогда, если речь идет именно о нем. По-моему, если даже не ошибаюсь, они приехали в Чимкент на какой-то турнир и украли там PlayStation. С игротеки мы жестко ржали. Было такое дело. Если, по-моему, это именно о нем идет речь. Я еще инфу слышал, что кто-то... Кто, короче, приехал на лан в Шимкент, и там учила клавиатуры и девайсы. Так что... Да, вот я был немножко в шоке. А когда я был в Алмате, я с Амиги, наверное, тырил коврики. Еще в старые времена, когда там коврики Razer стояли. Вот эти крутые. Да... Да, было, по-моему, дело. Не один я такой был, если честно. Главное, самое главное, у тебя дома нету компа, но есть коврик от Razer. Ну, ты можешь всегда на нем спать, это перспективно. Я укрывался им. Я его в школу с собой забирал. Вот такие были времена. Ну ладно, давай вернемся в доту, что там, а то своих динозавров начинаем сейчас вспоминать. В говне мама. Давай, наверное, очень... пройдемся по вещам. Опа, наш-то смоки нажимаешь. Походу, да, что ну они, дальше? По-моему, прям на варде. А, нет, это свои варды. Ну, это но что-то не рановато нажали и... смок. То есть, B7 еще так, не имеет БКБ. Пора, да-да-да-да, залетает здесь. Хорошо, Готен накрывает. Все, что есть, отдают Чеширу. Все, чем можно было дефаться сейчас, отдали ребята в одного Чешира, и гамбиты идут по миду, хотя нет, решили отойти и пойти на Рошана. Почему бы и нет? Так, поймали здесь иллюзию, разобрались очень быстренько с иллюзией. Ребята из команды Гамбит.
понимают наши, что это Рошан, делают успешный скан и потихоньку собирают. Штормкат нажимает БКБ, начинает вгрызаться сейчас потихоньку в БЗЗ. БЗЗ возвращают обратно. И руну сразу же сломал БЗЗ. Ну, драка какая-то ужасная, честно скажу. Тут могут быть проблемы сейчас у Стормкэта. Стормкэта забирают сразу же. БЗЗ должны как-то разменять. БЗЗ живет еще. Умирает здесь у нас B7. Маледик его добивает. Турбо возвращает Дахака обратно. Мантиса застанили. Мантиса проблемы. Прыгает Годдэм, жрет потихоньку. Туск все-таки живет. Касочки просто шикарные залетают. У Мантиса проблем. Ну, Мантис еще живет, но нет, все, добивают шардами. Вот еще и ракетка летит под турбо. Турбо. Турбо, минус 5, да. Ну, ужасно подрались, ребятам. Просто потому что не начали форсить файт, когда у Тироблейда было 300 голы до БКБ. Я не понимаю, в чем проблема. Типа, это. И у нас, кстати, тоже такие мувы бывали раньше, типа, да гоу-гоу, вот прям сейчас. И по итогу вот прям сейчас пошли без БКБ Тироблейд, ему Маледик дали, стан дали, он погиб, все. Да, и при этом, кстати, у ребят не было основных скиллов на Дизрапторе, на Квапе. Они просто все слили в одного Чешира, и в момент, в нужный момент просто нечем было харасить оппонентов. Помните, еще был Мун, то легенда, или то люби, кажется, его звали, если не ошибаюсь. Да. Нет, верните мои 13-й год, когда Next всяких Нави и Аликов разваливали. Было дело, когда реально Next'ы просто разваливали. Но нас задудосили, и вместо Next'ов на TI едут местные Маузы, кажется. Что-то в этом роде было. Габен души до сих пор. Сначала Габен, потом Казахтелеком и еще кое-кто, кто иногда интернет отключает у нас в столице. Инстаграм блогер. Ну, это локальная шутка, ребята. Так, вот, ребят, у меня, если что, есть рестрим на Ютубе. Вот, если у кого-то проблемы небольшие именно со стримом, то можете так. Все, я возвращаюсь в игру обратно. Что есть у Queen of Pain? Queen of Pain есть юлы, есть БКБ, но этого мало. Вайпер потихоньку начинает выходить в Butterfly. Внизу, кстати, ребята из команды Team KZ начинают потихоньку давить, сплитят низ. Заставили кого-то. Да, это все-таки гирокоптер, да? Гирокоптер. Делает ТП, пришел он дефать. Дизраптор вместе с ТБ улетают обратно. Поймали здесь Ванскора. Ванскора не должны здесь отпускать. Шар превращается у нас в бигну. Могут ли они его дальше цепануть? Скорее всего, должны. Да. Успешно замедляет сейчас B7 бигнума. И хорошие шарды юзает, кстати, бигнум. И уйдет. Это вот эти... Тоже все гении на тускарах. Играешь каждый паблик, и каждый второй какой-то Роджер у тебя на тускаре. Против тебя вот Роджер, за тебя какой-то лил. И вот в чем проблема, да? Опа. Да. А кто у микрофона, собственно, говорит? Ну, меня зовут Наукам, Наурыз, Меркурий, и плюс Влад, Блэк Архангел, X-I-Play. X. Да, это он, ребята. Ну, если как старый, я играл под ником за проезд в Гарене. Так что это я. Так, нашел здесь у нас вард чужой. Годдэм. Поломал сразу же. И уходит, ребята. Сейчас наши понимают, что у врагов Аегис, и просто ждут тайминга, ждут ошибок врагов. Стоят на ХГ, в это время B7 фармит. Ну да. Он передумал брать теперь БКБ почему-то. Не знаю почему, кстати, тут вообще вопрос. Ну да. Не, он часто так делает. Ну я думаю, это они сами разберут. Но тут видишь, тут очень двойственная тема насчет этого БКБ. Так, ну ребята аккуратно стоят сейчас.
Да, по закупу посмотрим. Давайте на наши посмотрим, по закупу. Что Годем пытается сделать сейчас, я не понял. Так, тут застряли вдвоем. Не, чуть-чуть было не отлетели сейчас здесь ребята. За их дерзость. Их чуть гамбит не наказали. И P7 аккуратно крипскипит, параллельно сплитит. Пытается максимум спейса создавать для своей команды. Плюс, и да. И топ-аут от B7 через чужой хайграунд. Довольно понятная ситуация. Там за спину через шрайн могут телепортом пролететь и не отпустить его. Штормкэт. У нас уже скоро будет 18 левел и усиление ультимативной способности. Так, можно два вопроса. Не ты ли Воучи в Гарене выдавал годс и кому вопрос? Чё с iPlay? Почему состав заморозили? Ну, вопрос по iPlay это Black Archangel. Почему заморозили? В Гарене Mortals Воучи, по-моему, я не выдавал. Или, может, выдавал, я уже не помню, ребята. Может, выдавал. Так, ну давай, Лантер, значит, это по iPlay отвечу. Ну... После того, как мы собрали новый состав, играли, что-то получалось, потом все пошло на спад, и мы не смогли вовремя вернуться. Из-за давления некоторые игроки не смогли выражать, то есть прессинг этот, скажем, удержать, и мораль падала. Следовательно, один игрок решил отвалиться, и после этого было принято решение, что став на данный момент лучше всего заморозить. Mm-hmm. Вот такие пироги. Ну... Примерно, может быть, летом он восстановится. Может быть, летом. Но это не точно. Понятно. Понятно. Ну, давай вернемся в игру. Что у нас тут творится? Потихоньку гамбит уже напрягают мидл команды. Тим Казахстан. Потихоньку пытаются сейчас как-то закрыть шардами Мантиса. Не долетают шарды. Но, в принципе, там на руках, если не ошибаюсь. Уже был Hurricane Pike, соответственно, Мантиса закрывать там было бы невыгодно. Ну, на самом деле, наши могут легко дефать за счет Пуджа того же самого, который просто будет ломать позиционку. Очень зря рано слишком ульту он поставил. Да-да-да. Можно было как-то реально забайтить здесь. Просто, как это происходит? Пудж... А вот тут хороший хук от Дема, но этого мало. Надо возвращать, сейчас не получится. Это просто... Просто такой проверочный хук. Вот так он будет постоянно выцеплять, они будут какой-то дэмэдж выливать, и челам будет очень тяжело. Только почему-то они просто эктавер теряют. С абсолютно огромный ренджи просто наваливает. Сейчас у нас БЗЗ, а БЗЗ просто в соло сломал тавер. Плюс у него талант, если не ошибаюсь, да, поезд на так действует на постройке, и, соответственно, пожалуйста, тавер падает. B7 нету в драке. Что у B7 есть на руках? Баттерфляй, да, решил, как-то и говорил, не делать БКБ, все-таки сварил он себе. Баттерфляй будет в будущем БКБ теперь, только после баттерфляя. Ну, я думаю, что сейчас нашим надо какие-то движения делать, либо, то есть два выхода есть. Либо движения какие-то делать, либо сесть на ХГ, либо дождаться Рошана и пофайтить на Рошане. Потому что сейчас гамбиты не торопятся. Вот они сейчас в смоках забирают. Выходят. Они да. видят, они видели, они видели. И Штормкэт просто куда тут залетать во всю эту толпу. У него проблемы. БКБ, конечно, успел. Она но... выживает. 200 хп, 200 хп. И залетает за спину. Сейчас с руки просто Чешир накидывает. Ну, да. И Пуджаст просто отблинковывается в сторону. Молодец, Годем. Да. Хорошо реагирует. Ой. Ну, очень много капец. Урона вставляет сейчас Чешир. Теряют сторону на халяву, сторона просто упала. Так отдали сторону. Ужас. Немного не повезло, реально. То есть не повезло то, что не раздевардили вард, и на нем они потеряли две стороны сейчас по факту. Один вард считай, вот видишь? Рейдер поставишь. Байбекается квапа. Байбек. Пытаются ребята как-то... Бэковые гирокоптеры. Ну, очень больно сейчас харасят. Здесь Мантис, руки хороший Сандра, Вич-доктор. Вич-доктор сразу сбривает. Сбрили еще и здесь Гирыча. Проблемы сейчас могут быть у оставшихся ребят из команды Гамбит. Херста поднимают на... Бигнум, точнее, Туска подняли вверх. Ну, Туска здесь не отпустят.
Пытается он куда-то скрыться, хотя нет, получилось. Блинкануться в сторону, Готэма туда-сюда потолкали, и обратно все-таки он решил на блинке. Ну, в общем, стоило это двух байбеков. Дайрам нужно срочно купить гем и сломать варды, иначе они будут... Они иначе нереально проиграют. Ну, нужно купить гем уже, пора, парни. Ну, предыдущие три игры вообще не было ни одного гема со стороны. Да там и вардов не было никаких от Empire. А Empire вообще как овощи играли почему-то. Так. Ну, конечно, под конец они подпотели. Потому что понимали, что ну надо уже как бы выигрывать эту дисбанднутых. Не, ну, ребята, еще наши могут вернуться. Главное, чтобы Тироблейд имел байбек. Они раздевардили все это дело. И подловили какого-то гирокоптера. Сейчас подловить какого-то там одного-двух героев, например. Поставить хороший вард, где-то что-то сделать. Нападение на Б7. Б7 теряет очень большое количество хп, и просто от Маледиктка вылетает. И, ну, наказывает, конечно, Вич-Доктор, но это не тот герой, которому можно ответить. В принципе, Годдем тоже встревает здесь. Годдема видят, Годдема сейчас заберут. Годдем минус. Минус два героя. Но тут надо остаться Квапе и крипскипить. Вот Квапа это понимает, но не рассчитывает свою возможность. БКБ блинкаут в сторону. Тэп-аут, Чешир всю эту движуху палит, но ничего сделать не может. Сейчас будут враги форсить на байбек. Скорее всего, здесь появится Рошан через 30 секунд и... Я думаю, они именно пойдут зафорсят, а потом отойдут, потому что наши уже не могут пойти на Рошана, если у них на ТБ нет байбека. Это будет сразу луз, типа. Поэтому наши гамбиты идут форсить. Наши это понимают, встают у одной линии. Просто ждут. Там главное сейчас по-глупому не умереть. Ниже, а дайте сторону уже падает. Уже. Да, да, а это, ну хоть как, это понятно, что дадут. Их эту сторону не жалко. Мантис переманивает себе потихоньку эншентов. Ну, этого, кажется, мало все-таки. И гамбит уходят ломать Шайн. Да, Шайн, Рошан, какие-то артефакты доберут. И Стани, будут и пойдут закончить. Нашим надо как-то байбеки нафармить, желательно тему кого-нибудь. Ну или как-то нежданчик какой-нибудь устроить. На перетяжке, смоки на перетяжке. То есть пока двое героев бегут в топ, там двое еще где-то, один отстал, и этого отстающего убить нужно, чтобы выиграть себе время, пока байбеки сатаник откатятся. Если это они не сделают, то все очень тупо. Сатаник, сатаник у гирокоптера. Это плохо. Баттерфляй, Мьёльнир у Вайпера, очень много итемов сейчас он имеет, плюс здесь сейчас руна иллюзии, ой-ой-ой. Да, и пошла вся эта движуха, Рошан как-то быстро начинает дохнуть. Рошан упадет и... Там под медалькой, у наши понимают это, приходит на Рошана, но им нужно забрать именно этого Рошана. Украсть его нужно. Попытаться как минимум что-то сделать. Хуком пытается Годдем кого-то цепануть. Ни по кому не попадает. Но Рошан здесь упадет. Квапа! Отлично, Квапа давай, не давай, получилось. Давай. Но зато забрали Рошана. Ну а Егис остался у команды. И тут хуканули. Здесь Вайпера здесь должны как-то забирать. С руки очень больно сейчас наваливает B7. B7 получилось убить Вайпера. По нему летит ракета. Тут Туска пытается тоже с руки завалить. Годдем умирает. Перед смертью пытался захукать, но неудачно. Так. Драка растянулась очень больно. Ванскора Штормкэт забирает. Он умирает здесь сразу же. У нас Турбо. Мантис на лоу хп отходит в сторону. И все. Ребята разменяли один Аегис и одного Вич-Доктора на двух саппортов команды Team KZ. Я не знаю, как наши будут сейчас дефать, у них нет формы, сейчас форма кончится. А гирокоптер не нажимал БКБ, вот что самое важное. Он затерпел, он не поторопился и просто не нажал просто БКБ. Просто сатаник включил, и вот здесь хороший Сандер против Дахака, но дальше сбрили, да, пытаются сбрить здесь, не получается. Вернули здесь Вайпера здесь забирают. Дальше надо Туска убивать, Туска пытается как-то B7 с руки наваливать, но очень маленький мувспид, не догоняет и включает замедление. Проблемы сейчас у Бигнума должны, но есть у него все-таки сноубол и шарды. А, не получилось. И Dagger out в сторону. А тут B7 сейчас может откинуться, выживает на соплях, просто ходит, накрывают его сразу же. Глиммерами падает сюда, еще и колдом. Одна секунда до ульты. Просто одной секунды до ульты не хватило.
и Гира ДД забирает. Как не везет нашим. И Мантис здесь уже сразу отправится в таверну. Мантис умирает. Штормкэт прыгает прям в Гира ДД. И все. Что-то не... Попнули, парни. Надо было вилл поднимать здесь. На... ГГВП. ГГ. Ну, надеюсь, наши сейчас оклемаются. Подышат. Подумают. Пикнут так же, сыграют лучше. Им нужно именно сейчас это сделать. Да. 1-0. Плюс пользу команды Гамбит. Ну, самое главное, то, что это для них опыт. И если они эту игру просто качественно потом на реплей разберут. И не задисбандятся после этого. Ну, это наша казахстанская проблема, что мы вот когда реплей смотрим или кому-то проиграем, мы часто любим дисбаниться. Ведь легче всего не находить проблему в себе и искать в ком-то. Это наш СНГ менталитет такой, отвратительный. Лил стайл. Ну, может быть, может быть. Ну да. Ну ладно, хорошо, дорогие зрители, мы сейчас немножко прерываемся на 2-3 минуты, получается, до следующей игры командой. Между командами Гамбит и Team KZ на музыкальную паузу. Далеко не расходитесь. Мы скоро вернемся. I'm not.
lights, burning to my bones, blurry nights, reaching to my soul. Like a fever, I can feel you taking all the control. Stumbling, tripping on the sky, you and I, sipping on the night. Spinning like we're shy of falling deep in the ride. Your cocaine colors in my blood. These two wild hearts define the high. Liquid love is filling up. I fall into your tie-dye eyes. Burn until we burn out. Through the crowd, running out, connected to your sound. Like a terror where the trouble we don't wanna be found. Murmuring, your heart starts to race. Euphoria forming, yeah, we love the chase. Floating as we're waiting for the crash of the wave. Your cocaine colors in my blood. These two wild hearts define the high. Liquid love is filling up. I fall into your tie-dye eyes. Burn until we burn out. Thank you.
step off the train. I'm walking down your street again, past your door. Guess you don't live here anymore. It's years since you've been there, and now you disappeared somewhere about space. You found some better place, and I miss you. Miss the rain, and I miss you.
She's educated. She takes me down every time. Ooh, she's frustrated. I'm not getting out alive. And now that my mind is aching, and now that your heart is breaking, take me away. And now that the ground is shaking beneath all the lies you're making up, take me away. I'm down by the coast, but I'm low, low, low. I'm dancing alone, and I'm low, low, low. I'm out in the sun, but I'm cold, cold, cold. At least I've grown. Down by the coast, but I'm low, low, low. I'm dancing alone, and I'm low, low, low. I'm out in the sun, but I'm cold, cold, cold. At least I've grown. She's educated. She's frustrated. Coast, but I'm low, low, low. I'm dancing alone, and I'm low, low, low. I'm out in the sun, but I'm cold, cold, cold. At least I've grown. I'm down by the coast, but I'm low, low, low. I'm dancing alone, and I'm low, low, low. I'm out in the sun, but I'm cold, cold, cold. At least I've grown. Something about your kiss. Oh, oh. And that's just something that I miss. Oh, oh. And that's just something about your kiss. And that's just something. There's just something about your kiss. Oh, oh, oh. There's just something about your kiss. Oh, oh, oh. And there's just something that I miss. Oh, oh, oh. And there's just something about your kiss. There's just something about your kiss. This Ну так, ребята, мы возвращаемся после небольшой музыкальной паузы на игру Team Kazakhstan Computer Sports. Вторая игра в серии Best of 3. Первую, к сожалению, наши ребята из Казахстана проиграли, но вторая игра вот-вот уже начнется. Стадия бан-пиков уже почти подходит к завершению. 5 героев от команды Team Kazakhstan были забанены. Это Naga, Pak, Tsen King,
ОД, Вайпера убрали, да, очень сильно на ЗИЛ. И успели себе забрать таких героев, как Queen of Pain, Brewmaster, Disruptor Chen. Gambit Esports ответили банами Razora, Enchantress, Witch Doctor, Batrider и Dragon Knight. Открывшись Тиником, Omni-Knight'ом, Clockwork'ом, ну да, очень сильных героев себе забрали. И Shadow Fiend появляется, соответственно, сейчас сразу же начнется спам когами, чтобы сделать души. Сразу Гамбит отвечает очень агрессивной ответкой на пик Чена. То есть, что подразумевает под собой Чен? Это агрессия на оффлейн. То есть, вы идете до блока какой-то Чен и БМ, и вы просто душите керри. А там, по итогу, такой керри будет, как Тени, которого души не души, ему все равно. Он получит левел, купит даггер, он будет очень много импакта вносить. Тут есть Омник, который будет бегать на оффлейне отдыхать, потому что Дизраптор ему ничего не сделать не может. Клоквер, который также будет бегать, постоянно мешать Дизраптору. То есть будет вынужден Чен иногда стягиваться в топ, чтобы помогать. Клопа, ну, более-менее в миду отстоит, это понятно. Но пока пик у Гамбитов мне нравится больше. Он сбалансированный. Да, ну, в принципе... Сейчас, в любом случае, Team Kazakhstan надо играть так, как никогда, потому что это, вот если они проигрывают эту игру, они все вылетают. То есть, просто надо выкладываться на свой максимум. Брюмастер у нас будет, соответственно, точно это играть в Mantis, Queen of Pain для Stormcat. Disruptor у нас Turbo, конечно же, Chen Goddamn получается, да. Но вряд ли будет B7 играть на Chen'е. Хотя тоже, вероятно, так как недавно Куроко тоже играл на миде и Miracle суппортил. И если он сейчас на Чена сядет, он в Shadow Mole, думаю, первым айтом купит. И на Баптиру наставит. Вайда убрали, ребята. Иногда бывает. Из гамбитов. И сейчас закроют свой пик. Должны они какого-то... Ну, видимо, кэрри-героя, наверное, или Тиником будут играть. Ну, хорошо, посмотрим. Ну, тут очень много зависит от двух факторов. Как B7 и Turbo простоят вдвоем, и как Goddamn зароумит. От мида мало чего зависит, там понятно, он всегда может вернуться в игру, он всегда будет активен. Леоном закрываются, да, нужен был саппорт, который, в принципе, да, может мешать Брюмастера. Да, Брюмастер очень сильно мешает. Так, и последний пик команды Team KZ. У них 5 секунд осталось для того, чтобы забрать себе кэрри-героя. И это Terror Blade появляется. Ну, хорошо. Почему бы и нет? Terror Blade, так Terror Blade. Ну, ТБ сигнатурка, сигнатурка, да, всегда приятно. Так, Black Archangel, давай свой топ-3 первой и второй позиции. Ну, тут сложновато, но мне симпатизируют такие герои, как ДПшка, Тинкер, Арквардин, КВП. Она Керичи мне симпатизирует очень. Тироблейд. А, кстати, СФ еще, да, входит к мидерам. Потому что СФ очень крутой герой. То есть Тироблейд, наверное, какой-то. И все, да. ПЛ. Нет, ПЛ. ПЛ еще нравится. ПЛ еще. ПЛ, Тироблейд. Эгира. Вот. Гирыч. Вот такой вам топ. Гирыч. Ну. Гирыч, так Гирыч. Нет, он не про героев, оказывается, имел в виду. Он имеет в виду про игроков. Это прям как сидишь, знаешь, на интервью у Дудя. И тебе такой, сколько ты зарабатываешь? А чё, ну по факту у нас в Казахстане нет игроков. Вот те, кто играют, те лучшие на данный момент. Те, кто сейчас не играет, те не лучшие. Вот и всё, ребята. А те, кто заморозили? Те, кто заморозили, сейчас не лучшие, это очевидно. Но я думаю, что всё-таки позицию мидера сейчас 102 тысячи держит. Получше. Что касается керри, я даже не знаю. B7, Муфасыч, что кто еще у нас есть? Кто еще что ли, на этом закругляемся? Ну, топор вот есть. Пересчитали.
Блин, ну это сложно, короче. Ну, может быть, B7 сейчас. Ну, B7, да. Ну, на данный момент он прошел дальше всех, соответственно, скорее всего, он и есть. Ну да, он прошел, да. А мы не прошли, так что они лучше нас, это очевидно. Они нас на Везге выиграли. Ну да, что я и говорил, что они будут спамить, конечно, когами, чтобы БЗЗ настакал себе душ. Уже 9 душ имеется. Сейчас еще одна пачка и очень быстро. Муфаса руинит пап. Ну, он руинил игру Мираклу, так что нормально все. Не, все мы где-то руиним игру. Тут что же тут? Так, тут, видимо, будет ли небольшая стычка у нас на верхнем? Опа, кто-то чайк сразу почистил, или это я обновил его просто? Полиция работает, парни, осторожно, там с язычками молодые люди. Ты же топ-лич, да, парни, я топ-лич. Ем крипов, ем людей. Просто ем иногда. В пабликах тоже ем периодически. Опять. Так, забрали. Три. Опять три руны из четырех достаются казахскому коллективу. Вот всегда вот такое начало. И что делает Goddamn? Goddamn отправляет одного крипа союзного на базу. Сейчас он отправит второго. Да, отправляет второго. Ну, разве не стоило оранжевого отправлять? Да это технология. Илона, да. На марш, чтобы крипасов. Собирает поциков на фонтане. И потом, да, в атаку. Да, колонизирует планету. Да, тут Шторм Кэта поймали, а у него-то прокачан нож. И, скорее всего, здесь... И мисс просто спасает сейчас. Да. Не, даже если бы не мисс, он бы выжил. Вот там где-то 2-3 хп сработало. Ну, не знаю. Ну все, одна из трай, выбили и хил, выбили фласку. Фэри Файр выбили еще, и Мантис тут наглым образом забирает чужих крипов. Ну неплохо. По крипам что у нас? Почему у меня такой график стоит? Интересно. А, это я что-то не понял. 2.15 это просто Коги, получается, он убивал. SF, да, я тут не понял. Столько крипов еще не успело выйти, он уже добил такое количество крипчиков. Муфаса знатно руинил. Если iPlay был бы на коре под типа TA2000 и старый состав iPlay, то они бы стрельнули бы. Может быть, нет. Никто этого не знает, так как состав уже заморожен и никакие изменения пока не спасут iPlay. Когда был крупный лан в Ате, была инфа на Ликвипедии, что Мантис был вашим тренером. Расскажи про тот период, как он вам помогал. Ну, наверное, то есть какие-то моральные советы давал, какие-то по игре давал. Говорил, на что лучше упор, на что упор не стоит делать и так далее. Ну, то есть свой вклад он вносил. Конечно, потом мы против него на Весге играли, но это дело десятое. Да. Вот так жизнь у нас свела. Ну, в принципе, приятно. Тут по игре не сильно, в принципе. Да, хак проседает, но очень больно ему. Да, Чен может на вот... Ну, что мы можем наблюдать, то что... В миду нужна помощь, потому что SF за счет клака много дэмэджа имеет. И внизу нужно помогать Тироблэд, потому что его оставлять нельзя одного. А наши решили загнобить тени. Но я не вижу в этом много смысла, если честно. Ну, такой себе. Догнобить тени, он дагер купит и вернется, и все. Гнобишь ты его? Нет. Я бы на месте Делота бы смоки бы покупал и уменьшил. Но я думаю, он сам это понимает. Ведь он-то лучшая четверка. Да, есть такой вариант. Ну так, смотрим, что у нас тут творится. В миде у нас БЗЗ уже третий левел, у него 14 крипов, против него стоит Штормкэт на квапе, у него 8-3. B7 активировал форму, внизу немножко нахарасил Чешира, но Чешир пытался перификейшеном продамажить и забрать крипчиков, но получилось только второе. Goddamn у нас ходит в чужом лесу, пытается забирать лесных, плюс еще и чужих крипчиков. Ну, очень сильно мешает сейчас. Мантис напрягает
Леона. Леон превращает его в лягушку. Сможет ли дальше зацепить? Если сможет, так Лэп проходит, но урона очень мало. Сюда прилетает еще и Клокверк. Ну, Мантиса просто наказывает за его излишнюю дерзость. Да, не подрасчитал здесь Мантис, немножко подзагулял. Нажадничек. Наверное, сейчас Мантис говорит, вот видели вот такую игру, где Гамбит против Team Kazakhstan играл, и я там задайвил за тир 2 вышку? Вот так не делайте, ребят. Все запомнили и записали. Да нет, такое бывает на самом деле, когда чуть-чуть жепка подгорела, чуть-чуть совсем. Да. И ты такой думаешь, ну все, это просто видишь, у флейнера это такие люди, которых бьют постоянно. Да. Снова нападение идет. Мантис пытается скушать. Ну чуть-чуть его не получается, и его базу, снова отправляет на базу. Нормально, хоть на этом. Да. Зато жив. Зато живчик. Возможно, в прошлой драке он на это и рассчитывал. Может быть, кто знает. Штормкэт, к сожалению, четвертый левел. У СФа уже пятый. Да, Дахак потихоньку набирает обороты уже. СФ со стиками, с Аквилой. А у меня Найта уже появился. Фейзы. Циника потихоньку уже начинает вырисовываться. ПТшка. В России официально... в России киберспорт официально признан. Есть уже федерация компьютерного спорта. Когда это дойдет до нас? Делает ли что-нибудь сообщество для популяризации и общественного признания? Ребята, скажу вам такую инсайдерскую инфу. Да, потихоньку вырисовывается наша федерация. Уже и мы, и некоторые люди уже двигаемся в этом направлении. А пока на Бисевена тут нападает Чешир, у Чешира проблемы. Ну, сразу активирует он фейсбуцы и улетел. Очень быстро улетел из-под тавра. Ну, я, кстати, тоже могу на этот вопрос ответить. Это будет тогда, когда наши арашки поймут, что отмывать можно и тут. Ну, жестко очень сказано, конечно. Но надеемся, что этого не будет в любом случае. Типун тебе на язык. Но, ребята, потихоньку эта тема вырисовывается. Вырисовывается. Как я понимаю, даже в каждой области будет своя. То есть, каждая область будет человек ответственный за это. И общий, единый еще один челик, который будет стоять выше всех. Что-то в этом. Верховный главнокомандующий. Да, глава клана. Глава. А взнос будет по 50 рублей в эту федерацию. По 500 тенге, и федерация будет называться Clarity, да? Clarity Cup, и все будут скидываться главному, и потом у главного будет новый джип. Все будут счастливы, а турнира не будет. Да. Не, главное, турнир будет организован, типа MVP матча получит джип. И MVP матча президент федерации. Да, да, да. Ну, из внутренней кухни, ну, не знаю, ребята, есть инфа, что ТА-2000 покинул коллектив Team KZ, дабы устроиться в более именитый состав. Так, проблемы здесь у Штормкэта, но все равно успел отблинковаться в сторону, и на БЗЗ ответный выход, телепортируется сюда у нас Леон, пытается как-то зацепить Годема, не получилось, и нет, и Клокверка не получилось, просто разминались ребята скиллами, показали, что они готовы драться и так далее. Так, наверху у нас что, под Мантиса потихоньку, да? Напрягает его Тиник. Годдэм 4-го левела. И бревняшка летит прямо в затылок Мантису. Мантиса 2 стоны творс. Да, потихоньку Дахак опять набирает обороты и лидер таблицы по нетворсам. Какая еще инфа нужна? Ну, не знаю, кто вам нужен. Например, саппорт команды iPlay, Black Archangel, сейчас он собирает новый состав. В составе играет неизвестные мне люди. Он главный там, да. Вот и он главный. Может быть, даже не. Да, и
Глянем, это мы узнаем в следующей да. серии. Да, состав, как я понял, больше с России, соответственно... Опа, тут Турбо привет передает. Не получилось его закрыть. Хороший Сандер по Чеширу. Чеширу должны как-то разбивать лицо, но не получается, успевает ГА активировать. И просто, да, не погибнет, здесь. И маны нету у Турбо, чтобы вернуть сейчас Чешира. И уходит просто Чешир в лес. Оп. Знал, что у Копы не было шестого. Как бы она протела. Так, наверху там драка была, да. На Primal Spirit прожимает у нас Мантис. Так, спускает на землю Дахака. Дахака надо как-то добрать. Летит булыжник. Булыжники есть. Дахак горит. Ну, надо еще... Нет, еще один булыжник, да. Все-таки есть еще один булыжник. Но на этом все. На этом все. Ну, комбинушку сейчас Дахак провернул. Крип плюс бревно. И пытается подворовать немножко опыта крипчиков у Годема. 4000 на Творса. ПТ. ШБ решил делать, не стал рашить дагер. Рухаба или ладдера? Ладдер. В плане чего именно ладдер? Турниров или студии имеете в виду? Не, в любом случае, везде нужны небольшие инвестиции, ребята. Мы, конечно, пытаемся, ну, стараемся стримить. Да, конечно, не дотягиваем до уровня того же Рухаба или того же Старладера. Но работы ведутся. На этом... Кто сказал, что это нормально все? Да, тут... Да, тут аналитики совместно. Тут Дихтомар на меня так наехал, блин. Дихотомар. Да, да, душит меня. Аж сердечко ёкнуло. До слез прям. Вроде работаем, но что-то пытаемся. Да, да, да. А типа создайте Рухаб, да. Вроде вроде почти уже больше полгода стримим, показываем игры, а тут вот как накричал Штормкат сейчас на вас скоро. Может, типа Рухаба создал. Ну хоть что-то, хоть чуть-чуть вернулся, потому что у него был 5-й левел. Он после фрага апнул 7-й. Почти 8-й. То есть у Зев был 8-й, у Копы 5-й, это совсем не дело. То есть просто название Кухаб такого типа намека не вносит, да? Получается. Ну ладно, хорошо считается. Так, Умнинайт-то тем временем 9-й левел. Это очень много, и курьер разбивает сейчас Умнинайт. Ну что это было, да? Просто подфидонили курьерчиком. Когда поставил на килл курьера. Не, главное, в лесу постоял, аккуратно свернул, открываешь пари-матч, ставишь, что сейчас курьера завалит, возвращаешься в игру, сливаешь курьера. Зубая жопа, да. Ребята. Видим. Леон, кстати, выходит. А, кстати, вниз. Как они мимо квапы так прошли, что квапа не заметила, и они друг не заметила? В смоке. Ну, да. Но я про это и говорю, как там рейндж так не позволил, что ли. Ну да, там все вот и спалили сейчас Бисевена. Бисевена сейчас попытаются в наглую забрать за тавером. Уже Леон заходит под тавер. И Чешир. ТП-ш сразу команда. Есть Сандер. Сандер работает. У БЗЗ проблемы. Активирует сразу же. Лечит у нас Чен своего. И тут закрывают Клаквер, как... А нет, это Умник Найт, прошу прощения. Ну, кинулась да. вся команда, потратили все, забрали у Флэнера и саппорта. Ну, более-менее, в принципе. Если они сейчас тавр заберут, то хорошо. Они должны забирать. Но я думаю, что им сейчас уже надо. Да, им да. Сейчас да. уже надо вариант... идти, чтобы кто-то мид или топ толкал. Не, именно не тавр. Видишь, что они сейчас пятером будут по одной линии, это не всегда эффективно. А, там даже ТБ вернул. Ну, ладно. Ну, чтоб ТБ на базу быстро отхилился и вернулся на топ-лейны. Она, скорее всего, единственный вариант. Тут уже перетягивается команда. Да, хак-то в инвизии и накрывает он Штормкэта. Штормкэт уже сразу же падает. Здесь ничего не могут здесь ребята сделать. И при этом не смогли тавр забрать. Зацепили здесь Годдема. Годдема проблемы. Убивают в миде у нас Клокверка. Так, и все. Еще и Годдема слили. Разменяли на Клокверка, который был в миду. Это, видимо, ТБ, да? Соло-фраг взял, да. Соло-фраг от ТБ. Да, Б7 посолил это ванскора на изичах. Печально, что, конечно, убивают здесь Годема. Немного не получается. Ну, не хватило у них дэмэджи за то, что ТБ отправили на базу.
И по итогу они ничего не запушили. Если бы ТБ остался, бы считать, что ТБ бы тоже откинул бы копыта здесь. Не, как надо было сделать, чтобы ТБ просто постукал чуть-чуть и уже уйти. Либо сразу уйти и просто пойти качаться. Потому что пока они бьют один тауэр всей семьей и получают за это 1000 голды, вражеская команда не бьет тауэр, а бьет крипов. И получает 1500 голды, типа. Я к этому иду. И вот ответный тауэр падает сейчас за то, что они смогли забрать. Гамбиты наказали Тим Казахов. Ну. Кстати, у Мантиса скоро появится Блинкдаггер. Он уже более полезным героем сейчас станет на карте. А пока БЗЗ потихоньку набирает обороты. Что у него есть-то? Кстати, у него даггер есть, барабанчики. И пытаются какую-то организовать вылазку. Нашли тут Чешира. Понимают, что, скорее всего, он не один здесь. А Тим Казахстан тем временем пытаются напрягать вышку на топе. Улетает отсюда Дахак. Что? У него есть ШБ. Работает Аркейн Руна. Падает тавер в миде у Тим КЗ. И дальше идут, ребята. Нет? Нет, нет. Все-таки на... ТП-шца в топ, будет да, файт в топе. Заранее был в центре, были готовы к этому. Молодцы, отлично. Вот сейчас отлично. Да. И привет, Дахак. Да. Не видим, не уязвим. Ну, один раз, но один раз, случае. Да. Один раз ему дали такую возможность реализовать Shadow Blade. Он убил копу, но сейчас ему... И возвращает Леон. Леон, да. Леон это здесь должен забирать. Плюс еще и тавер должен падать. Ну, Леон старается жить, и на развороте он забирает турбоча. Стики, палец, минус турбо. Но главное, забрали Дахака. Остановили его вот так вот на Palm Farm. Тут нападают на БЗЗ. Мантис залетел, но все. На этом все. Кинул. Я думаю, тут больше всего важно в тот фактор, что забрали важный очень тавер вверху. Он позволяет, во-первых, вардл уже поставить, во-вторых, дайры не могут теперь выходить так далеко, потому что у них нет тавера там. Они боятся выходить, то есть по карте закрывают фарм. Это макро. Да, хак будет у нас делать Яшу, это будет Сенджи Яша, как я понимаю. Уже не первый раз мы видим эти итемы на антинике. Что можете рассказать про команду ближнего зарубежья? Как-то попался против узбеков из нокаут на Олимпе. Ожидаемо развалили нас. Ну, узбеки просто мне нравится, как они играют, знаешь, вот слаженной игре. Типа Мэнге Калдрин, Сэнге Калдрин, Тишме, Тишме, там, Сэнге, Мэнге, там, Кеттек, Юринг, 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 Юринг. И все, они вот тимплейны, да, то есть. А тут там. Ну да, сразу как на рынок приходишь там. Спрашивают, почем арбуз, они сразу тимплейны отвечают. Но главное, вот. Знаешь, да, что, ребята. Все играют хорошо, но кто эволюционировали, это КРГЗ эволюционировали на следующую ступень. Да и есть, в принципе, узбек в Нави поиграл один, тоже неплохо, в принципе, подзаработал бабосиков, ну, поднял. Тоже, это... Да, вернулся, в Ташкент открыл игротеку, обратно в Нави пришел. Не, ну, ребят, это просто шутки, я, к сожалению, не встречался ни с одной узбекской командой и, к сожалению, не знаю. Но знаю... Ну, я могу сказать по своему. Ну, да, вот тогда, вот, пожалуйста. Опытный человек против узбеков. Могу сказать по своему опыту, то, что там есть два игрока, три, четыре, может быть, не больше четырех, которые немного умеют вот играть, остальные нет, этого вообще. Вот так вот. Вот так вот. Так и живем. Тот случай, как... Думаю, да, они не, за мной не, выехали. Тот случай, когда тебя разваливают овощи. Кто же ты, да? Тут-то слез. Ну, разбирают вот здесь у нас Бигнама. Бигнама большое количество казахстанского сообщества не любит этого челика. Ну, не знаю почему. Многие... Да, что-то в этом роде. Не любят. Даже мой... Коллега даже выразился в его сторону такими отрицательными отзывами. Бигнам! Ненавижу его, да? Тух, так. Тут Дахак швыряется своими крипчиками.
Ну, надо как-то... Да, и Яша уже у него есть, потихоньку половина. А вот тут поймали... Нет, не поймали. Нет, все-таки вернули Ван Скоро! Просто прекрасный глимпс. Сработал Латур, будет там на максил. Да-да-да-да, на максил. Ренжа просто огромная, глимпса. 1800, это просто нереально. Ну, вард он самое главное, что поставил, важно. Да. Смерть. Так что, в принципе, того стоила эта смерть. Ну, по-моему, вот этот ненависть именно Бигнуму пошла, потому что они как раз он катал за X-Game. Некоторые считают, что это тот человек, который разваливал коллектив изнутри. То, что значит, может и есть эта причина, по которой не любит у нас Бигнама. Это заговор какой-то. Заговор. Опа, продушка, продушка Тиника. А что тут Тиник... Мантис все вовремя нажимает, рассказал, сейчас фрифтауэр забирает. Мантис что-то далеко лезет, сейчас залетает здесь хукшотом в турбо. Сейчас у нас Ван Скоро, и турбо пока выживает. Турбо пока выживает, Бисевен включает форму, и все, без размена. Хотя нет, подождите, забрали-то Тиника где-то. Тиника, видимо, забрали, да. Каким-то образом забрали Тиника. Или я не доглядел. B7. Забрали Тиника при... когда он внизу нападал. Ну, может быть. Ну, я думаю, им надо отходить сейчас до Тиника. Хотя нет, походу отдают. Ну, просто нечем дефать. Тут SF, даже если залетает, его моментально могут сбрить, он без БКБ. Да и файте сейчас уже нечем, потому что форма кончилась, у брюшки нет. А вот привет, БЗЗ, успеет ли? Нет, не успел, отправили его обратно. Было прикольно, если бы он вон там раскрыл бы ульту. Ну да. Еще вопрос, кроме ватафаки, что и русские есть активные? Кроме ватафаки и русские, как понять русские? Через Z, пожалуйста, произносите. Русские. Ну, не знаю. Ну, в принципе, есть, наверное. Ну, я, ну, допустим. В плане нации имеется в виду, да? В Казахстане русские игроки в плане нации. Наверное, это имелось в виду, видимо. Ну, да, я это понятно. Да, ну, я и все, вот никого нет больше. Ну, ну и Сёма наполовину. Лафер, да. Ну, C13 играл вот этот... А, C13, да. Вот C13. Ромка. Я больше никого не знаю, ребят. Может, и знаю, что никнеймы только знаю, все, как они выглядят, какой у них разрез глаз, я, к сожалению, не знаю. Пассивные есть, какие-то активных нету. Ну, Смайл Олег ищет, видимо, активных, а тут Шимпаурот говорит, есть пассивные, видимо, предложение хотел кинуть, ну ладно. А почему я заморожен? Я уже активный, я уже дальше играю с первого числа. Все поняли, но замороженный. Знаешь, капец душат. Так, я вообще сам себя заморозил. Зафризил. 10-4 в пользу команды Team KZ, и 12 тысяч на творце. Сейчас он вырвался вперед у нас B7. Следом идет у нас БЗЗ. Сталкат, по-моему, еврей. Определил я его. Опа, триггерит. Что с ними связать? Ах, тут без Мантиса могут наказать за излишество. Вовремя тут врывается Годем, отхилил своего тиммейта. Нарвался на хукшот от Клокверка. Вы... Надо отдать Годема, да, и уйти. Да тут можно вообще никого не отдавать. Команда, в принципе, не поддержала. Можно всем. Команда просто не поддержала. И Годем все-таки здесь потеряли Годема. Хорошо накрывают статик штормом, но этого мало. Хороший Sonic Wave залетает, Ван Скоро должны забирать. ГА работает, и все, на этом все. Никого не смогли забрать. На соплях просто сейчас гамбиты уходят. Да, очень печально. А у СФа даже Эгис, ничего, я прозевал. Да, Эгис был недавно взят убийством Рошана. Так, в принципе, нормально.
капец, тут минималка стоит 1080. Но, ребята, стрим не для... Не для... Да. Тех, кто имеет плохое интернет-подключение. Я не понимаю, почему только здесь именно стрим не стоит. Обычно она должна была всегда, то есть... Ну да, но меняться должно, тоже не знаю. Мне периодически появляется, периодически убирается. Это, видимо, из-за количества народа, может быть. Потом у меня сидит там пару десептиконов на стриме. Да, я тоже не могу понять. Недавно вроде было так, что можно было цепанули. Тут здесь Квапу. Квапу хорошо застанили по таймингу. Могут ли здесь ее дожать? Квапу все-таки дожали. Да, убили Квапу. B7 сюда пролетает. Пытается что-то высосать из B7 на Леон. Но сразу сыграл. Сандер хороший. Работает по Чеширу. Чеширы должны как-то добрать. Мантис взлетел. Мантис сразу же вместе с B7 отправляется в таверну. Проблемы сейчас могут быть еще и у Турбо. Турбо здесь сразу же умирает. Пытается ТП-аут сделать. Юлом поднимает его БЗЗ и далеко здесь его не отпустят. На, еще и наградил СФом сверху. Трехочковый СФ залетел в турбу и пожалуйста. Есть еще КРГС. Подожди, тут минималка. Студия ваша в Алмате? Нет, студия у нас не в Алмате. Эх, вот раньше в Доте хорошо было. Можно было героев морозить на кругу. Да, можно было. Но не знаю. Был ли это какой-то нормально, ненормально. Как-то особо не влияло. Они дома сидят. Да, они дома сидят, ребят. Каждый из них дома сидит, играют дома. Потому что в клубе, если сидеть, то это деньги. А, тратить призовые деньги из ВЭСКа неохота, да? Или уже потратили. Разве у них не буткемп? Ну, а, нет, нет, подождите, у них буткемп, да, у них же есть, типа, сейчас скажу, договоренность какой-то организации, не могу сейчас этого говорить, потому что инфа не точная. Они сидят на буткемпе. Как же плохая позиция у Дизраптора. Наверное. Ну я тоже, когда играю в паблике, слышал такую информацию, что играть на пятерке жить впустую. Было дело, в общем. Они у Веги? Нет, ребята, они, насколько я помню, еще в Алмате, ребята. Они в Алмате. Опа. Сбили хвапе ТП, да. Важно, надо. Дальше пытаются Чешир этот турник зацепить, но не получается. Нагло действует здесь уже Омни, ничего особенного не боится. Есть репел, есть ган. И возвращают, сразу накрывают себя репелом. В БКБ пытается драться. Здесь у нас Штормкэт. И СФ сбривает B7. Просто нереально. БКП, Матис, и Штормкэт соло пытается нужно, забрать, нужно, но Гая работает, и Штормкэту надо валить отсюда. Да, успевает вовремя свалить. Минус 2. Мантис уже на мужика пытается здесь, пытается драться. Ну, отпустят ли его, интересно? Нет, его здесь не отпустят. Накрывают его Авалынчем, еще и за спину прыгает здесь Леон. Накрывает Хексом под Квапе и пальцем, пальцем в затылок его, просто. Ну, походу, сейчас заберут Т3. Что там по байбекам? По байбекам у нас у Мантиса есть только байбек. У Клапа есть байбек. Есть у ТБ байбек. ТБ не хочет. Они мало чего, да. Рипа главное кидать. Они заберут. Зря байбек нажимал. Они заберут, они скорее всего здесь хотят умрут теперь за это. Надо такого-то не отпустить. Леон-то из дистанции, с огромной дистанции. Всю ману высосал. И как-то здесь пытаются хотя бы на развороте зацепить Леона. Ну, Леона здесь, конечно, заберут. Это такая малая цена за сторону, которую заплатили ребята из команды Гамбит. Ну да, это дешево очень. Зарован, они у Веги на буткемпе. Стормкэт, соберись, а то сейчас опять будет. Закинули. Без ТА 2000 не то.
Может быть, ребята, так как Stea 2000 они отыграли очень много игр, и StormCat появился буквально недавно. Буквально недавно Stea 2000 решил уйти в другой коллектив. То есть его позвали, почему бы не отказываться здесь? Чтобы не совершать ошибки, как наши. Айтлин спрашивает, не взорван. Ну, хотя я тут... Нет. Тут не могли мы сказать, что это ошибка или нет, хотя... Сейчас можем. Нужно ГА удалить, нужно комментатора уволить. Ну, пожалуйста, не надо. Don't report me. Забаньте вот этого Ненка Тизи, вот этого. Альмио администратор забаньте, что позволяет себе. Дайте модруку, я сейчас упрошу. Ты-то видишь, ты-то банить не можешь, я могу, да. Тоже вариант. B7 опять пытается немножко пофидить курьером. Не получилось у него. Турбо заметил и стоять, да, типа. Ну, во второй раз уже как бы StormCat. StormCat, StormCat стоит, активирует БКБ, пытается в соло PvP-шиться с Дахаком, но Дахака-то урон с руки огромный, залетает еще и хукшот там. Ну и дальше что? Есть Sonic Wave. Отлично, кстати. Так, есть Primal Spirit, успевает Мантис все-таки нажать и пытается на развороте Ванскора завалить. Ванскора не получается с руки наваливать. BSM неплохо начинает накидывать по Ванскору. Ванскора должны, ну, добить уже, да, добивает. Шикарный стан по двум героям. Сейчас залетает от Бигнама. И врывается обратно в драху. Да как? И все, пожалуйста, нету B7. И падает здесь Мантис на лоу хп. Себя поднимает сейчас. SF, но все-таки умер. У маны нету StormCat, минус 5 за двух героев. Одного Клокверка и одного SF разменялись ребята из команды Team KZ. Не хватает вот реально B7 сейчас, возможно, БКБ. И вот реально он под спылами остается. Ну, да как души, да как души тут вообще без вопросов, конечно. Да. Ну, я думаю, сейчас они потеряют Т3 еще в центральной линии, а еще и внизу, барачек. Ну, короче, я думаю... Ну, в любом случае... Гамбиты будут также не ошибаться, будут забирать Шрайны, Рошана и заканчивать. Как бы это ни было прискорбно. Так, ну да, тут уже падает центральная линия у команды Team KZ, и за всеми этими движениями, мувами стоит со стороны, наблюдает у нас... А Турбо чё, просто показывает, что у него есть скиллы, ребята. И Чешир просто наглый, стоит лицом своим, показывает, я капитан команды Гамбит. Оу, меня не так просто забрать, и должны как-то его... И вот что он делает, он просто наглый действует. БКБ собирает, да собрал точнее уже, просто райт-кликом. Он мне на это... Да хак, уже с Кирасой в прошлой драке, если не ошибаюсь, появилась уже Кираса. Бигнам с линзой, с даггером. БЗЗ, ЮУЛ, БКБ. Ну, особо ничего не изменилось. Клокверк. Спирит Вессель потихоньку у него вырисовывается. Он, конечно, поздний, но вырисовывается в любом случае. Что у Чена? У Чена есть Аганим, кстати. Но тот случай, когда у тебя есть Чена, пропушили тебя. Так, зацепились здесь Леона. Леона как-то должны здесь завалить. Ну, на Леона на развороте пытаются сейчас драться. Активирует у нас БЗЗ свою ультимативную способность. Надо Сандер прожимать сейчас. B7, но не получается. Затушили сейчас B7. StormCat. Нет, не получилось на развороте развалить всю команду. Турбо тут встрял между... игроками команды Gambit Esports. Остались живых только два героя. Это Квапа и Чен от команды. И Квапу даже не оставили. Да, Квапу тоже не отпустили. Пытался он на телепорте улететь, но всю эту движуху, видимо, спалил. ГГ пишет Турбо, ГГ. И, к сожалению, Team KZ покидают закрытые квалификации. Эпицентр XL. После просмотра этих игр есть только
одно, положительная сторона для Team KZ. Им есть куда расти. Это опыт, так. Есть опыт. Ну и, как говорится, надо не забывать, что есть одна такая фраза, как next да. игры. Шанс пар. Так что, думаю, если они реплей посмотрят, разберут, игру чуть-чуть свою поменяют так, чтобы Штормкэт был. То есть не как дополнительный игрок, а как основной. Вот как они на ТА 2000 играли, вот так же примерно. То они будут по-старому сильно как-то играть. Сейчас тоже неплохо, конечно, играют. Кнопки правильно все нажимают. Но что-то не клеится где-то. Чуть-чуть чего-то не хватает. Доигрывают немножко. ТА 2000, где ТА 2000? ТА 2000 в 2018 году перешел, скорее всего, перейдет в другой состав. Ушел он из коллектива Team KZ. Где-то на 90% официально. Вон, Айтлин, собака, все знает. Так что, ребята, инфа не все-таки точная, но есть вероятность, что ТА-2000 ушел в коллектив Team Spirit. Вайплей же. Заморозку. Вайплей. В заморозку. Да. Мерзнуть два месяца, да? Ребята, вы... Да-да-да, вы участвуете там на эпицентре, а я пойду в вайплей. Да. Вот тут плюсы. Перспективно. Ладно, ребята, всем спасибо. Спасибо, Влад, что сегодня помогал освещать это событие. И удачи тебе со своим новым коллективом, высот всяких. И надеюсь, я буду уже скоро комментировать твои игры. Все, ладно, всем до свидания. Всем пока. Пока всем.